Здравствуйте, я Ирина Кузина. Сегодняшнюю тему я хочу назвать «Игра с огнем» и посвятить наш разговор одной из тех вещей, о которой можно говорить вечно – это огонь. Мне кажется, что особенно в условиях нашего климата наличие камина – крайне необходимая вещь в интерьере. Ведь за окном то снег, то дождь, то постоянная серость. Многие считают, что обзавестись камином – это крайне хлопотная и дорогая затея. Но если вы доверитесь профессионалам, то вы убедитесь, что заблуждаетесь. Перед архитекторами и дизайнерами в первую очередь стоит задача совмещения старейших традиций и новинок в интерьере. Камины состоят из трех основных частей – очаг, топка и дымоход. Перед нами открытый трехсторонний камин, который, безусловно, является доминирующей частью интерьера. Он вне стандартов понимания, у него нет задней стенки, как обычно делаются камины. В общем-то, является арт-объектом всего помещения. Еще одно очень интересное применение камина – это камин без дымохода. Абсолютно не требует никаких специальных материалов, а лишь горючее специальное средство, благодаря которому наш прекрасный камин может гореть. А этот вид камина можно использовать в качестве встроенной мебели, благодаря чему наш камин прекрасно вписывается, не нарушая функциональное назначение ящиков, телевизора, выдвижных полочек. Следует отметить, что дровяные камины требуют безопасных, негорючих материалов перед собой. Здесь изображен камень, на который в случае попадания угля ничего не произойдет с поверхностью, не будет возгорания. А дальше за плоскостью, за периметром камина можно уже спокойно выкладывать паркетную доску, деревянные какие-то изделия, конструкции. Безусловно, существует гораздо большее количество реализаций и применения камина в интерьере. Я призываю вас всерьез задуматься о реализации применения камина в доме, в квартире. Ведь в условиях нашего климата это не то, что необходимо, это нужно сделать и создать более яркие краски, создать уют и свет, для того, чтобы зимними холодными вечерами можно было собраться всей семьей и посидеть около очага, около камина. Спасибо за внимание. С вами была Ирина Кузина. Подписывайтесь на мой канал на YouTube. С удовольствием буду раскрывать новые интересные темы дизайна интерьеров.